Так, у нас головка от Лады Калины у Лехи на дефектовке. Леха, расскажи-ка, что тут, как дела вообще? Так, человек прислал мне запчасти. Комплект клапанов, сальник, распредвала, массивные колпачки. Головка разобралась, помылась. Выясняется еще проблема с направляющими по выпуску. И клапана человек поторопился. В принципе, клапана в его хорошем состоянии. Почистить, поправить паски можно было и сэкономить на этом 3000 рублей. Угу. А вот эти вот он клапана купил, они, получается, скажем так, не в размер. Нет, они в размер, все хорошо. Ну, в принципе, его клапана можно было оставить. все, я понял. Угу. Ну, новый ставить. Хуже от этого не будет. Ясно. Вот, в общем, Калины ездят по 150 тысяч, ребята. И при этом... В принципе, головка она такая, на четверочку. Угу. Ну, вот здесь вот видно. Шейка. Так, вот здесь видно царапины, потертости на распредвале. Сейчас Леха будет шлифовать, покажем. А здесь, полировать. А вот здесь вот готовый результат. Отполированная деталь. В предыдущем ролике показывали начало полировки. Вот полированная деталь. Как новая, как с завода. Так что если вам требуется полировка деталей, таких как распредвалы, обращайтесь к нам. Коленвалы, распредвалы, все это у нас шлифуется на изи, как говорят Зумеры. Ну и на раз-два, как говорим мы, старичья. В общем, обращайтесь к нам, отполируем все, в лучшем виде все будет.